Я приветствую всех подписчиков и гостей моего канала. В этом видео я продолжаю вас знакомить с программой FreeCAD. И мы перейдем к верстаку Part Design. Он у меня открыт в выпадающем меню. Очень полезный верстак. Я в нем провожу львиную долю времени и могу создавать в нем большую часть тех деталей, которые мне необходимы. Создаю новый проект. Меняю имя. Пусть будет имя деталь 1, Detail 1. Создаю тело и создаю эскиз. Выбираю плоскость XZ. Окей. Как только я выбрал плоскость и нажал ОК, меня перебросил в верстак Sketcher. Я рассказывал о нем в предыдущем видео. То есть, если вам надо в верстаке Part Design сделать чертеж на плоскости, вам не надо никуда переходить. Sketcher интегрирован в Part Design и вас сразу перенаправит вот на этот эскиз. То есть вы можете его здесь создавать. У меня нет примеров каких-либо моделей. Ну, я буду рисовать то, что является плодом моего воображения. Беру инструмент полилиния. И построю вот такую фигуру. Теперь я ее ограничу. Захожу в размеры, которые позволяют ограничивать детали и определять ее размеры одновременно. Возьму инструмент ограничения расстояния по горизонтали. Ограничиваю эту линию, эту и вот эту последнюю. Ага, автоограничение. Ладно, не будем ее ограничивать. Тогда перейдем к ограничению расстояния по вертикали. Эта линия, это и вот это. И сейчас я постараюсь привязать еще пару точек. Возьму инструмент размер. Так. И, допустим, вот так. Все, наша деталь приобрела зеленый цвет. Она полностью ограничена. Слева внизу закрываю окно. Закрыть. А вот здесь у нас есть надпись «Инструменты моделирования». Есть различные инструменты. Здесь также можно создавать эскиз, выдавливание, карман, отверстие, вращение, паз, аддитивный профиль по траектории, субтрактивный, аддитивный. Ну, не буду читать их все. Сейчас мы воспользуемся инструментом выдавливания. Это позволит придать нашей модели объем. Выдавливание. Размер. Сделаем ее потолще. Ну, пусть будет 3 дюйма с половиной. Окей. Вот такая деталь. Кликаю правой клавишей. Нет, ошибся. Левой. Правой. И придаю ей цвет. Случайный цвет левой клавишей жму. Ну, вот такой цвет. Теперь попробуем сделать вот на этой грани 2 отверстия. Создаю эскиз. Можно повернуть деталь, если это удобно, и подвинуть ее вниз.
при помощи колесика мыши, которое вы зажимаете. Угу. Да, деталь нормально расположена. Включаю сетку. Выбираю инструмент «Создать круг по центру». И благодаря сетке это не так уж сложно сделать. Одно отверстие и второе. Оба ограничим, чтобы у них был одинаковый диаметр. Выбираем инструмент ограничения диаметра. 0,45 дюйма. И здесь сделаем тоже 0,45. Наши отверстия должны совпадать. Окей. Так, и теперь ограничим вот эти центра. Попробую воспользоваться инструментом ограничения положения. Вот я его выбираю. Жму в центр. Ага, ограничилось. Но круг не стал зеленым. А, стал. Все нормально. Оба отверстия зеленые. Закрываю. Используем инструмент карман. Я немножко не заметил, сместил в сторону отверстия. Ну, ничего страшного, бывает. Здесь мы не придерживаемся никаких размеров конкретных, а просто вам важно понять принцип, как все это делается. Так, они у нас не сквозные, надо сделать сквозными. Добавим размер. Ага, 1,2 дюйма. Все, отверстие прорезано насквозь. Окей. Когда вы будете делать, например, какие-то отверстия или пазы в вашей детали, если они сквозные, вы знаете размер, например, толщина детали 2 дюйма, там, ну или, скажем, 60 миллиметров. Вы можете поставить длину с запасом, то есть больше вашего размера, скажем, не 60 миллиметров, а 70. То есть ваша деталь будет гарантированно прорезана насквозь. Далее я выбираю вот эту грань, создаю эскиз. И попробуем здесь сделать паз. Беру инструмент полилиния и рисую небольшой прямоугольник. Теперь я его ограничу. Ограничение расстояния по горизонтали. Ограничение расстояния по вертикали. И привяжем точки. Инструмент размер. Одна и вот эта дальняя. Не хочет привязываться. Ну, можно, в принципе, так. Окей. Закрываем. Используем инструмент карман. Поворачиваю деталь. И мы можем смотреть, как этот карман будет прорезаться. Длина установлена в данный момент 0,20 дюйма. Я ее буду увеличивать. И будем смотреть, как идет прорезь. Все. Деталь прорезана насквозь. Окей. Все. С ней работу мы завершили. Я ее закрываю. Сохранять не буду, она мне не нужна. Создаем новый проект. Пусть это будет деталь 2.
Detail 2. Тело. Создать эскиз. Выбираем плоскость XZ. Возьмем прямоугольник. Ограничиваем расстояние по горизонтали, расстояние по вертикали и привяжем пару точек. Эту и эту. Вот так. Деталь ограничена. Закрываем. Инструмент выдавливания. Сделаем 2 дюйма. Длина или толщина здесь это одно и то же. Окей. Выбираю эту грань. Создать эскиз. Инструмент сетка. И могу воспользоваться инструментом центрированный прямоугольник. Вот так. Также его ограничиваем. Расстояние по вертикали, точнее по горизонтали. И расстояние по вертикали. Теперь инструмент размер. Все, наш прямоугольник ограничен. Закрываем. И теперь используем инструмент карман. Увеличиваю длину. Окей. То есть так я вот путем привлечения другой фигуры избавился от одного угла и придал этому прямоугольнику ступенчатую форму. Напоследок можно и сделать цвет, случайный цвет, вот синий цвет. Закрываем. Последняя деталь. В этом уроке создаем проект. Пусть это будет у нас крышка. По-английски lid. Добавляем тело. Создаем эскиз. Выбираю плоскость XZ. Жму на ОК. Беру инструмент полилиния. Это у нас будет крышка корпуса подшипника. Ну вот что-то такое. Так, теперь также ограничиваю эскиз. Расстояние по горизонтали. Расстояние по вертикали. И теперь привяжем пару точек.
Так, избыточные ограничения. Значит, попробуем привязать вот эту точку. Так, еще не от всех ограничений избавились. Пробуем эту. Угу, вот так. Все, эскиз ограничен. Закрываем. И я использую инструмент вращения. Вертикальная ось эскиза. Возьмем горизонтальную. Вот так выглядит наша крышка. Окей. Кликаю на эту грань. Создать эскиз. Беру инструмент создать круг по центру. И здесь создаю отверстие. Отверстие нам необходимо для того, чтобы фиксировать крышку. Болты необходимы. Их надо куда-то вставлять. Здесь появилось ограничение. Я от него избавлюсь. Кликну на него. Удалить. Использую инструмент ограничения диаметра. Окей. И беру размер. Нет, сделал неправильно. Надо удалить этот размер. Напрасно я с ним связался. Эту точку мы ограничим инструментом ограничения положения, который сразу позволяет избавиться от двух степеней свободы. Кликаю в центр отверстия. Все. Эскиз зеленого цвета. Отлично. Закрываю. Переходим в инструмент карман. Так, не до конца прорезано, не насквозь. Добавим длину. Все. Теперь длина позволила нам прорезать отверстие насквозь. Отлично. Жму на ОК. Теперь выделяю это отверстие. И вот здесь в верхней панели нахожу инструмент круговой массив. Пролистываю вниз. Вот здесь указан угол. То есть, если указано, что 360 градусов, значит, наши отверстия будут расположены по всему диаметру. Если вам надо как-то по-другому, например, там 270 градусов или 120, значит, вы устанавливаете. Количество вхождений – это количество отверстий. То есть я могу увеличить, поставить 3, 4, 5, ну и, например, 6 в нашем случае. Все, отлично. Теперь вот сюда я добавлю фаску для более удобного совмещения крышки с корпусом. Инструмент фаска. Вот сразу появляется фаска. При желании ее можно увеличить. То есть сюда нажать, и она будет, видно, все время увеличиваться. Можно задать любой размер. Окей. Все, крышка готова. Можно ей придать также цвет. Кликаю левой клавишей, выделяю правой случайный цвет.
Все, вот она такая желтенькая, веселая. Уважаемые коллеги, на этом все. В следующем уроке я продолжу моделировать в верстаке PartDesign, познакомлю вас с новыми инструментами, и мы создадим еще несколько учебных, а может быть и вполне приемлемых для реальной жизни моделей. Всем желаю удачи, до свидания, до встречи в новом видео.